Вона тремтіла руки, вона плакала, постійно розмовляла, що вона не, не винна, після чого ми її посадили до автомобілю. Коли ми вже приїхали до медичного закладу, там вона вже була без, без шокових ознак, можливо, він пройшов. Сегодня мы подавали несколько ходатайств. Мы подавали ходатайство о том, чтобы допросить в качестве свидетеля Волошина. Это тот человек, который по показаниям всех свидетелей, которые были ранее допрошены, координировал действия полицейских на месте ДТП. К сожалению, пока ни один полицейский не мог четко сказать, что и на основании чего он делал. Кто-то дал кому-то какие-то указания, какой-то непонятный полицейский подвел другому полицейскому Зайцеву. Кто за ней следил, никто не следил. Кто передавал документы, непонятно, кто передавал. Как мама Зайцева оказалась в машине, патрульной машине, вместо того, как там почему-то исчез один из сотрудников полицейских, непонятно. Как произошло, что нарушен был устав несения патрульной службы, тоже непонятно. Как бы позиция полицейских, что мы не читаем устав, но мне кажется, как минимум некорректная для дачи показаний в суде, она как минимум странная. Поэтому хотелось бы услышать координатора всех действий, господина Волошина, который мог бы четко объяснить, кто, когда, при каких обстоятельствах прибыл на место ДТП, кто, когда, при каких обстоятельствах проводил установление очевидцев, почему их нет до сих пор, мы их не видим, этих очевидцев, мы видим только пока тех людей, которые непосредственно не видели момент ДТП, а в основном это сотрудники полиции. То есть что касается второй нашей части вопросы которые касаются сбора информации о состоянии зайцева в момент ДТП. То есть мы считаем, эта информация ключевая, поскольку, да, в обвинительном акте каким-то образом, как все неоднократно говорили, исчезло понятие опиата. То есть находилась Зайцева в состоянии наркотического опьянения, не находилась Зайцева в состоянии наркотического опьянения. Есть возможность установить в ходе судебного разбирательства. Для того, чтобы объективно установить эту информацию, необходимо допросить непосредственно тех лиц, которые это свидетельствование проводили. Приходит у нас по одному свидетелю, потому что прокуратура не в состоянии обеспечить явку даже полицейских. Неужели у нас такая проблема? получить возможность согласовать вопросы явки полицейских для дачи показаний. Почему мы их растягиваем на несколько судебных заседаний? Мы для себя решили в этом вопросе занять принципиальную позицию и разобраться. Всі об'ємлі ще настолько, насколько нам дозволять сохранившиеся доказательства, которые мы сможем собрать. Недоцільно викликати свідків, це медичні працівники, які давали свідчення, що стосується медичного обстеження Зайцевої. Я вважаю, що доцільно обсудити це клопотання вже у відповідній стадії та після дослідження документу. Свідки забезпечуються. На максимально як це ну видається. Тобто у нас не було ще ні одного засідання, яке відкладалось через наявку свідків. На даний час у нас залишились недопитаними чотири свідки, які було заявлено стороною обвинувачення. Наступного разу ми також будемо забезпечувати їхню явку після допиту зазначених свідків. Ми можемо перейти до наступної стадії саме дослідження доказів.